That is just a fake. Don't waste the night. Саш, поздравлять особо не с чем. Собственно, две игры, команды 0 очков. И такое слаживается впечатление, что команда еще как-то не настроилась не на сезон, немножко так вальяжно выглядите. В чем причина, почему не включаетесь с первых игр? Ну, я бы сказал бы так, что на данный момент у нас в команде новые игроки пришли, новые вливания, и нам нужно сыграться. Вот. То есть я не думаю, что тут есть какой-то недонастрой. Тем более, с финкором мы всегда играем упорно. То есть для нас это команда такая, на которую мы всегда настраиваемся. То есть я думаю, все-таки это дело в сыгранности. И со временем это придет в любом случае. То есть я думаю, что индивидуально мы сильнее. Но вот где-то наиграть связи еще нужно. Просто нужно время. Неуверенная игра сегодня вратаря сильно ударила по команде. Ну, я бы так не сказал. Мне кажется, что просто не хватило времени отыграться у нас, да? То есть финкор в основном оборонялся. Вот, то есть была игра гол в гол. То есть винить вратаря в этом нельзя. То есть виновата вся команда, да, если так если проиграли, то все виноваты. Цели команды Prom.ua на высший дивизион 2013-2014 года? У нас цель одна – побеждать в каждой игре, вне зависимости от того, какой у нас соперник. Спасибо. Спасибо, удачи в дальнейшем. Ярослав, поздравляем вас со второй победой в турнире. Как бы начали вы здорово, две победы, стопроцентный результат. Скажи, сегодня принципиальная игра выдалась у вас с командой Prom.ua. Вы выиграли за счет чего? Ми, мабуть, більше хотіли, чем вони. Ми багато помилялися, але в атаці використали свої моменти, які були, і все вийшло. Просто, ну, ми цього дуже хотіли, дуже чекали цю гру. І з нетерпінням Скажи, по твоєму мнению, неуверена игра вратаря про МЮА сегодня сыграла зіграла фатальну роль, либо Все-таки це достиження вашої команди. Ну, не буває ж ідеальних команд. Завжди хтось в команді виглядає трохи слабішим і в даному випадку це був їхній воротар, цим ми скористалися. А не знати, може наступну гру він буде найкращим, тому я не можу так звинувачувати його. Цілі команди Фінкор в вищому дивізіоні сезону 2013-2014. Дуже високі. Второє місто ви будете розцінювати як неудачу. Побачимо, якщо наразі, то ще рано оцінювати. А там в кінці вже будемо бачити. Як ще не всі команди відомі, по силі важко оцінювати. Але ми друге місце це передостанній серед лузерів. Так що перед перший серед лузерів. Так що десь так приблизно. Удачі в дальніших іграх. Дякую.